Простите, простите, пожалуйста. Да? Извините. У меня к вам большая просьба. Пожалуйста. Можно вас попросить идти только по шоссе, не сворачивая? А это почему? Да мой осел идет за вами как привязанный. Осел. Ну да. Значит, это он меня преследовал. Он. А я думала... Нет, он. Скажите, а вы здешняя? Да, я приехала к тете на каникулы. А я в командировку. До города далеко? Километра 2. Спасибо. До свидания. Всего хорошего. Ну, пошли. Ну. Вот видите, без вас ни шагу.